Здравствуйте, друзья! Сегодня я вам хочу рассказать историю о том, как я в качестве охотника добыл своего первого лося. История эта не смешная, хотя в ней есть некоторая юмористическая часть, но это больше история философская. Должен я вам сказать, что вот эти все истории, которые я вам рассказываю, они расположены не в том хронологическом порядке, в котором они происходили в жизни. То есть я иногда куда-то убегаю вперед, иногда возвращаюсь в прошлое. Но это, в общем-то, как бы не имеет особой сути. Неважно, когда это произошло, в каком году, там в 92-м, в 93-м. Важно, что это произошло, и я хочу об этом вспомнить. Наверное, это был, может быть, ноябрь, может быть, декабрь. Охотился я тогда с собакой. Была у меня собака Алтай. Вот сейчас вы видите эту собаку, фотографию этого пса на своем экране. Прожил у меня этот кобель 5 лет, потом трагически погиб. Но вот в тот момент, когда я работал в Костеревском заказнике, он у меня был. Он у меня появился в 90-м году. И вот был у меня и в 92-м, и в 93-м. В общем-то, именно там произошло его охотничье становление. Как бы и мое, и его. Мы друг другу учили, друг к другу привыкали. Оба становились охотниками. День какой был, не помню. Но это уже была зима, это был снег. Я пошел, как обычно я это делал, утром собрался и пошел на обход территории. В кармане у меня, не в кармане, вернее, а в сумке, у меня лежали товарные лицензии на отстрел лосей и кабанов, поэтому, в общем, по рукам и ногам я связан не был, я мог добывать, в общем-то, все, что мне из копытных попадется. В общем-то, добыча копытных в этот момент для меня была абсолютно легальной, поэтому я и, в общем-то, к ней и стремился. Это была не просто возможность, это было рабочее задание, товарный отстрел копытных, который нам вменялся в обязанность. Ну, о том, что такое товарный отстрел, если кому-то будет интересно, то пишите в комментариях, я в комментариях расскажу, а сейчас я на этом останавливаться не буду. Ну вот, это был обычный день, я ушел с Алтаем с базы. Ну, а как правило, выходишь, маршрут свой намечаешь такой по кругу, чтобы вот уйти и своим следом уже не возвращаться, а так дать какой-то круг по угодьям и опять вернуться на базу. Ну, в общем, как бы каждый день я так и делал. Выстраивался обычный охотничий день. Собака бегает, что-то ищет, я иду, придерживаюсь своего маршрута, собака придерживается моего маршрута. И вот в какой-то момент был я от базы километрах, наверное, в 6, может быть в 7, может быть даже в 8 километрах. Почему я не могу сказать точно расстояние? Потому что я какую-то часть участка все-таки вернулся по своему следу, как бы сходил туда и вернулся обратно. И вот уже на обратном пути, где-то я, может быть, прошел километр-полтора, я слышу, залаяла собака. Собака работает, а как она работает по лосю, я уже знал. В общем, как бы она с ними сталкивалась постоянно, просто я их не стрелял до этого момента. А тут у меня возможность стрелять была легальная, и мне хотелось это сделать. Я хотел добыть своего лося, я его искал. И вот собака залаяла. Я начинаю тихо подходить к лающей собаке, к работающей, и вижу, как между сосен двигаются лоси. Их целый табунок. Где-то там, с той стороны от меня, с противоположной, на них лает собака. И я так от дерева к дереву, где-то шаг, два, три, где-то перейду, переступлю. И к ним все ближе, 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 ближе. И вот я уже подобрался, наверное, выстрел. Часть лосей, оказывается, стояла тут где-то слева, я уже не помню, или справа от меня, я их не видел. И я их спугнул, они побежали. И побежали, в общем-то, и все остальные лоси за ними. И я думаю, ну вот все испорчено, ну собака-то лает. Думаю, как же так, лоси, если убежали, то что собака-то лает? Я начинаю дальше скрадывать, подхожу, и вижу, стоит лось. Стоит этот лось, собака его облаивает, он стоит в поле моего выстрела, то есть я могу по нему стрелять, он стоит очень удачно ко мне, боком.
И начинает меня перебарывать волнение. Ведь я до этого никогда раньше лосей не стрелял. И я слышал вот эту вот от старых охотников о том, что лосю в глаза лучше не смотреть. Потому что в отличие от кабанов или там медведей, у лосей очень умные, осознанные глаза, осознанный взгляд. И вот я стою уже довольно близко к этому лосю, и я вижу его глаза. И я нахожусь в полном оцепенении. Я не могу по нему выстрелить. И во мне начинается вот эта вот борьба. Азарт охотника, добытчика, профессиональная необходимость добыть этого лося и жалость к нему. И вот я стою, собака лает, с надрывом лает. Она же чувствует, что я подошел. А я все не стреляю и не стреляю. И вот я так долго стоял, и лось не убегает. Он видит меня, я понимаю, что он видит меня. И я принимаю все-таки решение по нему стрелять. И я стреляю, как, в общем-то, мне обычно и говорили, что стрелять надо по корпусу, под лопатку, чтобы попасть по убойной зоне, желательно по сердцу. Такой выстрел я и произвел. После выстрела, как я ожидал, лось побежит. Нет, лось продолжает стоять. Я стою, смотрю на него. Он стоит, смотрит на меня. Собака орет и на лося, и на меня. На лося, потому что она его всей душой ненавидит. Это ее добыча. А на меня, потому что я нахожусь в какой-то нерешительности. И вот этот собачий лай меня из этой нерешительности выводит. Я понимаю, что дело-то, в общем-то, я уже начал. И его надо доделывать. И я стреляю по лосю второй раз. Лось делает шаг и останавливается. Я перезаряжаюсь, стреляю по нему третий раз. И только после третьего выстрела лось упал. И вы не представляете, что со мной произошло. Собака, естественно, она к лосю подбежала, она начала его драть зубами, там кусать. А я отвернулся и от лося ушел. У меня в душе все вот так вот. Я не могу успокоиться, у меня в душе такое смятение, что я не знаю, что делать. Я сел на пенек, и не поверите, я выкурил 10 сигарет подряд. То есть это прошло как минимум полчаса после того, как лось упал. И только после этого я решился к нему подойти. Я подошел, даже присел на этого лося, на круп к нему. Посидел, погладил, вот жалко до невозможности. Но дело-то сделано. Я понимаю, я выбрал такую работу, и мне надо ее выполнять. Достал нож и начал этого лося разделывать. А те, кто знает, те вспомнят, наверное, что разделка товарных туш разрешается не мельче, чем на 4 части. То есть животное освежевывается, делится на 4 части, как правило, это по хребту и вот по пояснице. То есть 2 части задка и 2 части передка. Ну, плюс ливер, сердце, легкие, там, голова, ноги, все это как-то отдельно. Все это я сделал. Делал, естественно, я это долго, кропотливо, но все это сделал. Немножко отдохнул. И думаю, теперь вот мне надо как-то придумывать, вывозить это мясо отсюда или выносить его. Ума не приложу как. Я собрал вещички свои, взял собаку на поводок и пошел в сторону базы. А там буквально где-то, может быть, через полкилометра мне нужно было пересекать дорогу. И вот я перехожу эту дорогу и вижу, что по дороге идет свежий человеческий след. Он справа прошел налево. И мне сразу вспоминается история об украденном кабане. Думаю, ведь этот человек вполне мог слышать и лай собаки, и мои выстрелы. И вообще он мог все это слышать и может проявить интерес к тому, что же там произошло. И естественно, если я сейчас уйду, он туда придет, он увидит разделанного лося. Может быть, у него где-то тут недалеко транспорт стоит. Он просто приедет и увезет это мясо.
И получится, что у меня не только первого кабана, но и первого лося украли. И вот эти вот мысли меня вернули обратно к разделанной туше. И вот здесь уже начинается не столько философская часть рассказа, с ее переживаниями, со смятением души, с нерешительностью. Здесь я уже понял, что мясо мне надо как-то защищать от воровства. Его надо как-то спасать, его надо обезопасить от присутствия других людей. И думаю, если мне даже не удастся спасти все, мне надо спасти хотя бы часть. А рюкзак, как я уже рассказывал, у меня был такой самодельный, здоровый, мешка, наверное, на 1,5 картошки. И, в общем, я задок этого лося, а лось, надо сказать, не мелкий. Я не скажу, что он был очень крупный, но и не скажу, что он был мелкий. То есть это не сигалеток, это взрослый лось. Я этот задок помещаю в рюкзак, завязываю. У меня вот так вот оттуда из рюкзака торчат 2 лосиных ноги. Поместиться-то он туда поместился, этот задок. А вот одеть его на плечи я никак не могу. Он настолько тяжелый, что я просто никак... Я его и на пенек-то ставил, пытался подлезть. Я и подсаживался под него. На плечи лямки накидываю, встать не могу, меня назад опрокидывает. Я его и к дереву подвешивал, пытался. И потом все-таки я умудрился. Я нашел пенек рядом с деревом. Поставил этот рюкзак на пенек. Надел лямки и, держась за дерево, я встал. Сами представляете, какой вес этого рюкзака. Ну, я думаю, что килограммов-то 50-60 там точно было. Я пошел на базу. Хорошо, что я пошел на базу, ну, уже не как бы вот в круг, а своим следом я пошел. И вот я, значит, по лыжне, по своей иду. Плечи у меня оттягивают, шея у меня немеет, эта тяжесть задевает копытами за эти заветки, весь снег валится на меня. Но задок я упорно тащу, думаю, хотя бы спасу в случае чего его. А уж потом, если решу какой-то вопрос с транспортом, то заберу и остальное. А идти мне вот где-то километров 6-7. Идти не по дороге, хоть и по лыжне, но я иду по просеке. То есть там валежины какие-то, где-то перевалы какие-то, где-то надо куда-то подлазить под нависшие деревья, нависшие ветви. В общем, идти не так-то просто. И вот в одном месте я уже понимаю, что сил у меня никаких не осталось. Лежит валежина. Я на ней когда-то сидел, снег с нее скинут. И я думаю, что вот надо бы мне хотя бы посидеть. И тут я осознаю, в общем, что если я сейчас сниму рюкзак, то второй раз я его уже, может быть, и не одену. А если я сяду с рюкзаком на эту низкую валежину, то, возможно, я уже с ним и не встану. То есть мне не садиться, ничего, мне нельзя. Мне надо тащить. И вот я, значит, тащу эту тягу. И дотащил я ее до озера. Подхожу к краю озера, а на льду сидят рыбаки. И я понимаю, думаю, сейчас выйдет человек из леса с огромным рюкзаком, из которого кверху над его головой торчат перевязанные лосиные копыта. Как это будет выглядеть? Это будет выглядеть очень странно. Я под валежину, под выворотень, скидываю этот рюкзак и чувствую, как тело мое начинает взлетать, побарывая гравитацию. Я распрямился. И почти на махах я дошел до базы. Прихожу на базу, а там сидят 2 охотника. 2 охотника, которые приехали туда в гости к нам. И на базе стоит 3-мостовый военный КАМАЗ. Это транспорт, на котором можно привезти оставшееся мясо. И вопрос будет решен. Я покушал, ну и говорю, мужики, вот такая вот ситуация. Они говорят, так а что, не вопрос, давай съездим. Сейчас все съездим, сейчас все привезем. Мы загружаемся в этот 3-мостовый военный КАМАЗ и едем к тому месту, где мой след пересекает дорогу, по которой прошел неизвестный мне человек. Человек, кстати, обратно не вернулся. Видимо, тоже где-то на круг зашел. А дело уже вечернее. Мы машину разворачиваем на обратный ход и пошли забирать мясо. Мясо мы это нашли. И кто что там сумел схватить, там кто голову, да, кто там какую-то там переднюю ногу с ребрами. В общем, кто вдвоем, кто один. В общем, мы все это потихоньку вытащили, загрузили и настроя. И вдвоем стоим, ждем третьего. А третий у нас там где-то вот на месте разделки.
И мы ему кричим: Андрей, Андрей, давай иди, все, поехали. Он говорит: так, мужики, куда поехали-то? Куда поехали? А задок-то где? Мы же, говорит, забрали только переднюю часть. Задка-то нет. Я говорю: ладно, иди сюда, задок уже на месте, ты просто не увидел, как я его унес. Он говорит: да как-то. Подходит, в машину заглядывает, говорит: да нет задка-то. Я говорю: я тебе сейчас приедем, я тебе его покажу. Мы загружаемся, ночью по лесу едем, объезжаем все это вокруг, приезжаем на базу, разгружаем в хранилище это мясо. Он говорит: Вадим, а задок-то где? Я говорю: поехали. Говорю: надо вот сейчас вот к озеру сюда подъехать. Я говорю: я тебе покажу. Мы подъезжаем к озеру, рыбаков там уже никаких нет. Мы по льду озера переходим, подходим к выворотню. Там лежит рюкзак, и вот эти. Они его вдвоем берут, еле поднимают. Говорит: ты вообще, говорит, ты с ума сошел? Как ты его сюда донес? Я говорю: мужики, вот понятия не имею, как я его сюда донес. Я его сюда донес. Они его загрузили в машину, приехали, там печенку нажарили, посидели, покушали. Обычно жарят печенку, вырезку. Вот, отварили язык, поужинали, они у нас переночевали. И на следующий день я еще им остаток печенки этой отдал. И они уехали. Уехали домой, радостные такие. Ну и я, в общем-то, радостный. Дело сделано. Лось добыт, первый лось добыт, товарный по лицензии, привезен на базу, определен на место. Теперь остается его только сдать в торговую сеть, получить деньги и деньги привезти в контору и сдать закрытую лицензию. Вот. И вот это вот я вспоминаю, как я тащил этот задок. Вот я, наверное, тогда весь позвоночник убил себе напрочь, уже в молодые годы. Но дотащил. В связи с этим вспоминается старый анекдот. Анекдот, кстати, из жизни. Где-то, как говорят у нас во Владимирской области, где-то в Муромском районе жил какой-то мужик, охотник, который был страшный браконьер. Он добывал вот это вот мясо и держался только на том, что подкармливал этим мясом, ну, там, председателя горосполкома, да, там, партийных каких-то руководителей, районных, городских, в общем, кормил их этим диким мясом. За счет этого жил и сам. И мясо продал, а другую часть мяса он продавал. И в конечном итоге он все-таки попался, все от него отвернулись, никто его прикрывать не стал. И вот, значит, его судят, прокурор там просит ему реальный срок дать. И говорит прокурор в обвинительной речи: вот, граждане судьи, посмотрите, какую он морду-то на этом мясе наел. Посмотрите, морда-то у него какая красная. Он так сидит, смотрит на прокурора и говорит: да, морда-то красная. А плечи-то синие. Добыть мясо – это одно дело, а вынести его – это дело другое и не менее сложное. Вот так вот я добыл своего первого лося.